тот день никто еще не ведал, что этот день решает все, что вся земля в распятии этом спасение обретет свое. Никто. Лишь я знал продолжение. Я знал, что будет через час. Я знал свое предназначение. Я сквозь века смотрел на вас. Я стал для вас водой и светом, но знал, что приготовлен крест. В тот день я знал, что буду предан. Я знал, другого пути нет. Я знал, что время уже вышло, что остаюсь совсем один, что смерть над городом повисла, что этот час невыносим. Я слышал крики: «Он предатель, убей его, пусть он умрет!» Они не знали, что Создатель их наказание несет. А я молчал. Еще немного, вот занесен мой первый гвоздь. Какая боль, как крови много! Свершилось, наконец сбылось. Сухие губы, я прикован. Мне не вздохнуть, я над землей приговорен, избит, оплеван ожесточенной толпой. Я в той толпе тебя увидел. Ты был среди них, кричал: «Распни!» А я молил Отца: «Прости им!» Я был посланником любви. Я знал, ты взвешишь свои годы, которые ты зря прожил, так и не понял, где ты, что ненавидел, что любил. Твои дороги были круты, успех, падение, суета, а ведь хватило бы минуты, чтоб в сердце пригласить меня. В тот день, когда меня распяли, я уже видел твой финал. Твои грехи тебя терзали, за них ты смерти ожидал. Я видел слезы, стыд, смущение, я видел горечь и вину, я видел твой конец и тление, и понял, я тебя люблю. Люблю тебя, пусть ты не понял, а может, не хотел понять, зачем я все земное горе спешу с собой на крест забрать. Люблю тебя. И только это было причиной того дня. Люблю тебя, пусть безответно, но я решил спасти тебя. Любовь к тебе мне придавала решительность не отступать, стерпеть и вырвать смерти жало, чтобы тебе не умирать. Я знал, что есть в любви победа. Толпа шумела, всюду крик, а я любил, прощал, и это водило дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось. В тот день я за тебя шел в ад, чтоб небо для людей открылось, ведь грех со мною был распят. С тех пор земля и небо рядом, но пропасть есть длиною в шаг. Тот шаг так прост, шагнуть лишь надо, чтобы со мною быть в небесах. Шаг покаяния, и ты принят. Если поверил ты в меня, тебе простерта Божья милость, я оправдание для тебя. Я слышал ложь, что твои уши безвкусно сатана вложил. Он в ярости спешит разрушить все то, что я тебе открыл. Я видел все твои борения, я видел внутренность твою, я видел гордость и сомнения, но все равно тебя люблю. Я жду тебя,
иди без страха. Ты дорог мне, ведь столько лет я шел к тебе по грудам праха, чтоб донести тебе свой свет. Тот день, я этот день предвидел, тогда я думал об одном: пусть я умру, но вы живите для примирения с Творцом. Я все тебе сейчас прощаю, поверь, я так тебя люблю, что враг украл, я возвращаю, я новый шанс тебе даю. Твоих ошибок я не помню, начни же с чистого листа, что было прежде смыто кровью, живи отныне без греха. Живи и помни, я с тобою, я жив, я третий день воскрес, дыши же впредь моей любовью, а прошлое отдай на крест. Живи, мы так нужны друг другу, теперь друг другу мы свои. Живи, я простираю руку, прими пожатие любви. Я был рожден, чтоб ты родился, я был распят, чтоб ты мог жить. Воскрес я, чтоб ты обратился и стал, как я, других любить. Иди, как много вижу слез я, иди и путь им покажи, безбожным, гордым поколениям о моей жертве расскажи. Аминь.